Меня зовут Денис, я занимаюсь, ну, сложно там определить, то, чем я занимаюсь, но больше, конечно, культурной и общественной деятельностью. Занимаюсь таким проектом в Минске, который называется Уличный университет. В рамках этого проекта мы изначально делали лекции на открытом воздухе в парке имени Шевченко в центре города. Лекции касательно по темам философии, социологии, культуры, лекции ну, критического, критической направленности, критической в первую очередь по отношению к тому обществу, в котором мы живем. Впоследствии как-то мы продолжали деятельность уличного университета реализовывали в проекте «Гнездо» социально-культурный центр, социально-культурное пространство. И на сегодняшний день мы делаем проект, который называется «Citizens' Meetings», который, в принципе, перенес эти лекции или там практики коллективного там, взаимодействия людей, граждан города из центра из парка Шевченко в один из микрорайонов города городах который называется Юго-Запад. И сейчас, в общем-то, все силы посвящены этому проекту. Проект нацелен на какую-то консолидацию жителей микрорайонов вокруг ну, социально-культурных проблемных районов. чтобы, ну, конечно в рамках самого этого проекта мы не планируем там решать все проблемы, строить там какие-то площадки или что-то в этом роде, но планируем как-то общаться с жителями и вместе с ними хотя бы называть эти проблемы и хотя бы искать пути решения этих проблем, формулировать какие-то обращения к к городским, к структурам городской власти, э, к ЖЭКам и тому подобное. Э, а также сейчас э, курирую проект, который называется «Ночи кино на в Чкальник э, — это старое название кинотеатра имени Шевченко, единственного муниципального кинотеатра в городе, э, который планируют или планировали закрывать. Но сейчас он в таком очень подвешенном состоянии, там постоянно под угрозой э, сокращения персонала, там осталось всего человек 5 персонала без денег. Но ну, это как бы э, ситуация, когда нужно чем-то наполнять кинотеатр, чтобы он не ушел в частные какие-то руки, не стал очередным мультиплексом. Э, или что еще хуже каким-то бильярдным э, или покер клубом. Люди, они как-то всегда, в принципе, если с ними общаться, они открыты, они, конечно, идут на контакт, э, но э, вопрос в том, насколько это там, контакт глубокий, э, насколько он там действительно может повлиять э, на ну, на дальнейшую э, судьбу там э, жить, ну скажем здесь жителей микрорайона этого человека или этих людей, э, потому что очень часто люди ну, находятся в определенного, ну в такой апатии по отношению к тому, что происходит, даже ну, мы начали этот проект, начали общение с людьми э, м -м, буквально, там, может быть, месяц назад, э, и это прошло ну, там, не очень много времени после Майдана, который зажег какую-то гражданскую активность в Украине. Э, тем не менее, люди, особенно там, люди 40 лет там, э, 35 лет, ну, с определенной апатией относятся проблемами и с определенной, ну нету, у них нету там веры, там уверенности в том, что эти проблемы можно как-то изменить, на что-то можно повлиять, вот, но на контакт идут, конечно, проблем там очень много, и, и, конечно, они хотят их высказать, и в то же время, в то же время просто интересно иногда просто общаться. Вот события на Майдане это достаточно сложное, очень противоречивое событие, которое там, конечно, с одной стороны, активизировали жителей Украины, гражданское общество Украины. С другой стороны, их тут же как-то подмяли под себя политические партии, провели какие-то очередные президентские выборы, и для рядового гражданина, наверное, все поменялось в худшую сторону. Нельзя сказать, что это, ну, что это что изменения в худшую сторону это результат как бы самого Майдана, наверное, это э, структурное изменение. Все-таки э, Украина, там, украинское правительство уже давно шло в направлении неолиберальных э, реформ, каким бы оно ни было, оранжевым или там, бело-голубым. Э, и сегодня просто это все как-то ускорилось, потому что любая революция ускоряет определенные исторические процессы. Э, тем не менее но это тем не менее я думаю что те практики которые дал евромайдан ну, практики коллективного действия коллективного сопротивления какой-то низовой самоорганизации граждан потому что очень часто на майдане можно было увидеть людей которые не были под партийными или какими-то организационными флагами а были просто гражданами они все-таки там вырастили каких-то, ну, э, каких-то новых людей, которые впоследствии, э, я думаю, будут качественно и серьезно изменять судьбу э, этого общества. Но мне сложно говорить, потому что я, наверное, там, э, я, дело в том, что я учился в Киеве, и во время там, Евромайдана это отсутствовало в министском. Но каких-то конкретных изменений, наверное, не произошло. Но я ну, чувствовал изменения во время самих событий когда чувствовал, что люди как-то, что гораздо больше людей интересуются общественной жизнью что гораздо больше людей подключается к ну, этим переменам там, и к этому процессу но я вот недавно у нас буквально вчера позавчера проходил фестиваль Greenfest который собрал вокруг себя очень много людей и это ну, наверное это можно считать результатом Евромайдана также, вот этой гражданской активности, которую Евромайдан поднял. Но, наверное, в плане структур власти, там местной власти, мало что поменялось. Конечно, сейчас можно лучше общаться, более, они стали более гибкими, более открытыми, можно там пробовать реализовывать какие-то проекты. Ну, посмотрим. Наверное, это дело времени все-таки. Еще чуть-чуть должно пройти, чтобы понять, там, повлияло это серьезно или несерьезно. Но пока что действительно видно там, ну, какую-то такую ура патриотические какие-то настроения, там, раскрашивание мостов, там, леточки, флаги, там, и тому подобное. И это, возможно, там хорошо, э, но этого недостаточно для того, чтобы говорить о серьезных переменах. Я думаю, что нужно наполнить, нужно, во-первых, зафиксировать за обществом, за э, тем, что называют гражданский сектор города, э, те, оставшиеся э, ну, куски публичного пространства, как то музеи, как э, кинотеатры, там какие-то дома э, культуры, городские парки, скверы. Э, нужно там уберечь их от коммерциализации или приватизации. Э, в процессе того, как общество там, или граждане города начнут себе возвращать наполнять эти пространства муниципальное пространство каким-то новым контентом какими-то новыми более адекватными современной реальности вещами там ну, культурными событиями там какими-то ну, просветительскими там образовательными событиями когда начнут наполнять этим ну, собственно свои да, пространства, которые на сегодняшний день или ранее были отчуждены как бы от граждан. Э, в этом процессе будет как-то ну, формироваться э, ну, более глубокое понимание того, что такое гражданское общество, того, что такое э, город, того, что такое там какое-то коллективное общий, э, коллективное общее действие.